Доброе время все только на канале. Говорит, привет, айос. Говорит, Я расставил команду. Мы за пару секунд у нас сила 116, а душа 5. Здесь позволяет. Пердатые друзья, одолей классическая сетрянка. Сетрянка. Светрянка. Стервятник. Эй, ты, стервятник, Оста остановись и поднимем крылья в воздух, так, чтобы и я их видел. Ты как меня вычислил? Даже в Нью-Йорке не каждый день встретишь гра гражданина верла. Ну что, реши все, все по-простому или хочешь по-сложному? Да хорош болтать, я тебя просто на куски разорву. Во, глава зловещей шестерки. Я уже сколько это раз видел. М -м, зеленый гоблин, м -м, красный гоблин. У меня уже тут смерть весит. То, я... его выиграю. Вот меня уже бесит. Все, ему хода. Ставьте лайк за то, что я его убью. Я не знаю, как вам это будет удобно, простите. Алектея. Мы отправляемся на базу зловещей шестерки. Это моя нелюбимая трасса. Здесь мы против него. Сейчас будет ха-ха-ха. Да? Классический стервятник этого стервятика я уже, я на куски разорву. Да. да. сколько тебе же лет? Это такой пизозмор. Да. Да. Да, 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 да. Как бить просто пальцами это. Все, задание. Один стервятик готов, осталось четверо. Блин, хоть бы премию где какую-то выдали за это, ну или хоть что-то. Ну да, ого, прокачивает еще других игроков. Это хорошая. Подожди, ребят, информация или улики. Собери улики, гаджет по организации и удалось оставить коблина, но вот как закатал, за... я так и не знаю. Может, нужно было чуть слабее его бить, чтобы от его мозгов что-то осталось. Ну что тут скажешь, иногда я не могу держать себя в руках. Ладно, все равно, он у нас оклемается распросом. А ты пока выясни, что за теевает зловещая шестерка. Новый Человек-паук начинает расследование. <связывание> И что, расследующий? А можно говорить как-то этих э игроков? Да. Ого, айфоны бесплатно. Круто. А что идите сюда? Папочка пришел к айфону. Айфоны разбрасываем повсюду. Спасибо, Последний айфон. Фу, не залагал, а то я же испугался. Молодец, паучок. Сейчас прочитаю, а то звук. как мы и ожидали от Гоблина, ничего добиться не удалось. Надеюсь, получение тобой информации нам поможет больше. Давайте прокачивайте других игроков. Разбить. Да. да? Да. А. Ой, новый уровень, паучка, Давайте попьемся против гоблина. Ой, какого стервятника. Эй, стервятник, сдавайся сам, или я э, расставлю тебя сдаться. Учитывая, что стервятник выбирающий вид, я бы выбрал первый вариант. Слушай, я уже давно не видел... Да столько против другого Человека-паука. Обычно к этому моменту Все они уже плакали И звали мамочку. Единственное, о чем я плачу, Так это о, твой, о твоей незавидной участи. Да хватит уже бубнить, Сейчас ты... О, сдухает, он Уди сдох, и тут выживет. Вот же почти как Халк. Да, да. да, Этот стервятник меня уже да, да. И Все его собратья. Да, да. Да, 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 да. Все, сейчас будет драка, моя любимая. Как его зовут? <говорит> стервятник. Просто стервятник. Добрый день, мистер Сервя. Стервятник. Что делаете? <говорит> э, я иду вас бить, а вы. Да, так я уже бесишь. Так я же. Ай. Но мы вернулись <говорит> через время. <говорит> через минуту. Опа, на. На, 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 на. Это девушка? А я не заметил. О, как она его ударила. Обычные птички красиво поют. А это чего-то раз... разраился. все прям раскачались. Средний. Средние два. Э, мне нужно этого 10 уровня. Э, 12. Ну, пойдем подрамся. Простите, но женщина сегодня будет первой. Hey, вот это замес вот этого. Вот, этот, замес, вот этого. Мусорщик у нас вот это. Время вот этого Где-то легендарная. Вот. Oh, <laughs> Теперь нас никто не остановит, правда, Ся? Правда. Док, ты небольшой сюрприз. Так включим дедуш... дедукцию. Он старик, значит, это 5 баксов. И пора тепленьких носков. Черта два с два. Это гигантский механический спрут. Короткий весь город в пыль сотрет. Именно ты должна его остановить. А как его остановить? Легендарная, ты мне что-то подскажешь? Это А, мне, короче, нужно добежать. Сталин Кот. и сказку рассказать. Через века предания они будут знать. Они для развлечения волю крушат. Вторые развлечения золото превышат. Пора привлечь внимание. Мы победили в этом раунде шесть боссов. Неожиданность. Честно, неожиданность. Стояем. Шесть, восемь. Не, четыре босса. Одна. Блок. Ну давай ломай. Мозг нужно ударить. В мозг я босс мы это сломаем. Что нам мешает, я его ломаю. Да, ломайся уже. Мы Нужно сломать последнюю запчасть. И мы пора играть. Опа. Все, давай ломаем последний бой против него. Ты тупой. Это мосты. Давай ломай последнюю часть. Все сломало. Теперь убегаем отсюда. Кто-то сейчас зажжется. Ага, музыка. Ну, все выполнила. Ты поработала на славу. Мусор за ними убрали. На жалеешь? Не жалеешь? Да не жалеет. Женщина полка легендарная еще. Это. Я его уже свалил. Одиннадцать и два. меня я поменяю. Двенадцать. А, зависит от этого Первый а, да Посмотрим, сколько будет О, ровно 12 смотрите. Все, можно браться Эй, да вот ты в костюме Стервятника Я тебя по... покушай, Покушать Принесла Да, это свежий ароматник Бу Бутерброд Сыр Бо... Спот задний <гут> Готов к этому блюду Другое бы... Другие были слабы Но меня тебе не взять Да-да-да-да-да Я в двери что то давайте проиграем И попрощаемся Хищная птица. Давай, стервятник, мы тебе подвалим. На, стервятник, на всем вам. Да. Позор вам, стервятника. Пауки вас победили. Сейчас будет имя. Как его имя? Серегу, Серый, э. совершенный стервят. Ого, Совершенная, я что сразу Совершенная, да и мне стало страшно, когда вы это сказали. Да, ты меня уже злишь. На. На. Ну, потратим один. Боем же О, по новым паучку. Последняя житуха. Давайте сегодня. У него же последняя житуха, ты понимаешь? Победить, чтобы не случилось. Нас. На, на, наконец-то мы его победили. Шесть боссов, ну пять боссов. На. Ну, с вами был Роман. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с тобой, ну, короче, с вами зачем радио. До встречи. Пока, то есть.